Рецепт, который мне стыдно вам показывать. Нет, не потому что на фоне меня срач, а потому что в нем практически ничего не надо делать. Это самые простейшие чебуреки, которые можно даже на похудении. Берем лаваш, вырезаем из него кругляшки и выкладываем сверху фарш. Я решила вообще не заморачиваться и просто пробила мясо погружным блендером. В мясо, естественно, добавила соль и специи. Далее края смазываем яичным желтком и просто складываем лаваш напополам. Сверху также мажем яичный желток и, по желанию, можно посыпать кунжутом. Отправляем наши чебуреки в разогретую до 180 градусов духовку и забываем о них на 15 минут. За это время успеваем приготовить себе чай или кофе и наслаждаемся выпечкой, которую можно даже на похудении.